Ну. И что за сходняк? Ну. И кому что не нравится? Да. Ну. Ад же ж скандалисты. Ну. Непутевые. Давайте, давайте, гуляйте. Против кого сегодня дружим? Иди, иди, мой красивый. Да, ты отстоял такую девочку красивую. Я ни при чем, я за тебя. Ты умудрился у этих, у этой банды отстоять такую девочку? Ты герой. Никому ее не дам, да? Молодец. Вот молодец такой. Да? Ты смелый такой лев. А они все поняли. Да. Ты смелый. Ты их всех прогнал. Да. Ты смелый. Ты молодец. Ну, вот ты ж посмотри. Вот ты ж посмотри на них. А ну. Кипиш на производстве. Молодец, красивый такой. Вот ты какой грозный, кто бы мог подумать. А все из-за тебя? Ты не боишься никого. Здравствуйте, дама. Он-то тебе чем не угодил? Правильно говорят, все из-за женщин. А сама такая тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Наскандалила? Даже не думай. Молодец. А ты даже не думай со спины. Но. Ишь ты, со спины хотел подойти. Кто там рвет деревья? Вот только и остается вам. Что ветки заламывать? Ну ничего. Вон подожди. А нет. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. И все чинно и благородно, да? Иди с другом, иди. Никто не посмеет. Друг твой явный лидер. Это ж надо. Ты очень смелый, очень. Да. Молодцы, держитесь вместе. Всех разогнал. Им остается только теперь песню львиную петь на закате. Молодец. И друг тебя не бросил. Да? Наконец-то ты перестал пасти задних. Вот. Лёг, красиво.
все разошлись. Все по разным углам. Да, ты всех разогнал, ты умничка. Ты красивый, сильный, а теперь еще и смелый. Ты как смелый лев, который пришел к Гудвину за смелостью. Ты никого не побоялся, ни белых, ни рыжих. Вон, смотри, как они обходят стороной. Тоже идут смело, тоже не перебежками. Скажи, ты моя, я тебя отстоял. Да. И теперь, душа девица, на тебе хочу жениться. Да? Красавец. Так что, друзья, мы с вами присутствовали при становлении очень смелого льва. Да? Ты молодец. Все ушли. Так я тебе хочу сказать по секрету, там рядом еще одна вон львичка лежит. Ой, давай перекличку начнем. Как бы это ни вожак идет с обходом. Но голосом похоже на белого льва. На одного из белых львов. Но он ходит с вожаком. Я бы тебе посоветовала все-таки увести свою подругу куда-нибудь. Либо придется доказывать, что она твоя. Иди рядышком ложись. Молодец, ты занял позицию правильную. Вы покажете, что вас двое. И это серьезно. Вожак идет с обходом. Я с тобой. Мне кажется, что вожак ушел стороной. Смелый лев. Красивый. Львица твоя по праву. Вожак ушел, он не стал идти сюда. Он знает, что тут сильный прайд. Он еще не знает, какой ты смелый, но он знает, что тут большой сильный прайд. И они приходят сюда. Вожак со свитой порычать, конечно, вечером. Но стараются обходить. Идут все-таки подальше. Ну, сейчас, если батарея у меня не сядет, то мы посмотрим, как дойдет вожак. Умничка, я дождалась. Я все на него смотрела, смотрела на этого льва. Думаю, ну такой сильный, большой, красивый лев. И как-то они ходят так стороной. С любовью, Стояна.